Всем привет, с вами Андрей Чибисов, это «Интересно в деталях», и я постараюсь сделать сегодня интересный ролик. Давайте, расскажу. Видеоролик будет о том, как убрать трещину на брелке, если она у вас там образовалась, на брелке сигнализации. Давайте покажу и расскажу, в чем причина и что мы будем делать. Начали. Вот показываю, в чем проблема. Вот брелок, да, Starline у меня. Вот, я как-то один раз, видать, на него неаккуратно надавили или сели, не помню уже. И вот появился вот такой вот скол, трещина на брелке. И как и в предыдущем видео, сейчас я попробую его вот этим же полимерным клеем заполнить. Ну а потом, короче, убрать, при помощи этого полимерного клея, убрать скол вот на этом дисплее. Посмотрим, как оно получится, не получится, и как оно получится по итогу. Я думаю, вам это будет интересно, полезно. Ну и давайте уже продолжим. Начали. Вот я, получается, намазал. Не знаю, видно, не видно будет. Ну вот видно то, что клей присутствует. И я немного этот скол, получается, трещину пошевелил. Постарался, чтобы клей залился как можно вовнутрь, поглубже. Ну, чтобы сколов меньше было видно. Такие вот дела. Так что, ну, сейчас я оставлю его, чтобы клей проникал в трещину. Ну, а потом включу лампу. Положу, вернее, пленочку. Включу лампу и будем его сушить. Сейчас пока ждем. Продолжаю. После того, как я заклеил, сейчас вам покажу, что произошло. Давайте посмотрим. Показываю. Вот, после того, как я заклеил, видно то, что трещина залилась не полностью. Залилась не полностью, потому что я потрогал вот тут вот по трещинам, ну, скол по стрелу. Есть, нету. Скол, короче, не цеплялось там ничего, и походу скол не снаружи, а изнутри. И поэтому я хочу попробовать еще намазать клеем изнутри. Для того, чтобы намазать изнутри, мне пришлось разобрать сам брелок. Поэтому сейчас намажу изнутри и уже посмотрим на готовый результат. И на последний вариант, исправит положение или нет. Так что продолжаем эксперимент. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping. All these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking.